Красим тормозной диск. Для этого мы используем дрель, чесной диск. После этого, как мы убрали крупную ржавчину, мы берем наждак и подтираем мелочевку. То есть у нас имеются железные диски. Вот такие ржавчина на ней отлущивается и мы хотим ее удалить. После этого покрасить в красный цвет. Берем скотч малярный и 48 для того, чтобы замаскировать крупные детали, как суппорт. Потом мы возьмем 18 для того, чтобы аккуратно, тоненько пройти по диску. Само место, где суппорт его прижимает, не красить. Когда у нас полностью все заклеено, обратите внимание, что и резьбу мы очень хорошо заклеили, чтобы краска не попала, не высохла. Теперь будем красить. Для этого мы используем жиростойкую краску и антисиликон. В аэрозоле он удобнее значительно. Тряпка, на которую вы наносите антисиликон, и потом будете чистить свой тормозной диск, она может быть жирная. Антисиликон в аэрозоле, это всегда удобно. Антисиликон сохнет буквально 2 минуты, это ему достаточно. Мы берем жиростойкую краску. В принципе, тормозной диск разогревается до температуры 140-150 градусов. И жаростойкая краска, которая у нас в руках, она выдерживает 500 градусов. Казалось бы, не нужна. Можно было бы использовать обыкновенную краску в аэрозоле. Ну, жаростойка, она быстрее сохнет, чем обыкновенная краска. И она матовая. И у нее свой прикольный красный цвет. Делаем пробный напыл для того, чтобы рука почувствовала, что сейчас будет происходить. А мы будем делать три слоя краски три слоя как раз то что надо вот такой первый слой немножко пятнами краску необходимо хорошо раструсить для того чтобы перемешались краска растворитель и сам газ время сушки здесь 2-3 минуты но реально она сохнет за минуту она уже хорошо сохнет после первого слоя укрывистость не очень хорошая и мы видим что она матовая хорошо нужно продуть ее вторым слоем больше навалить краски мы видим она высохла тоже минута-две. Нужно понять, что возле суппорта у нас там есть место не прокрашенное, поэтому его необходимо провернуть, когда оно сейчас подсохнет, и подкрасить то место. Если бы мы красили обыкновенной аэрозольной краской, не жаростойкой, нам бы пришлось ждать, пока она высохнет три слоя, это минут 30, ну, час скорее всего. жеростойкая краска спустя полчаса, она уже не липнет можно ставить колесо. И этим она хороша. То есть это быстрый ремонт, не нужно тратить весь день для того, чтобы покрасить тормозные диски. Вот так это выглядит. Видим, что есть просто ободок красный и с покрашенным тормозным диском выглядит просто классно.